Это опять я. Если опустить, можно вдвоем поиграть. Ну, тогда я опускаю. Не бойся, не бойся. Есть другой шарик. Все путем. Ты подаешь? Я сам. Неплохая новость. Собрали футбольную команду. Любишь футбол? Тот же пинг-понг. Только шарик чуть больше и вытянутый, как моя башка. Я шучу. Так, там можно валить людей на земь, уродовать. Как ты это в детстве любил, когда был на 2 метра ниже? Играть будем с охраной. Кажется, Пападжон у них в защите. Я с вами.